из какого мира явились-то? Дайте угадаю. Из Альфхейма. Как ты понял? Этот запах ни с чем не спутаешь. Я там раньше много времени проводил. Но теперь мне туда хода нет. Из-за одного инцидента. Какого? Папаша не одобрит, если я расскажу тебе эту историю. Очень уж много в ней площадной брани, воровства и разврата. Чего? Я не виноват. Сам пришел весь такой пропахший эльфами. Пробудил воспоминания. Да, и короче, к делу давай. У меня работы по горло, в отличие от некоторых. Помнишь путь к черному дыханию? Конечно. Надо пройти по мосту к башне Ванахейма. А мы идем к черному дыханию или побродим? Решай. Это статуя. Кто ее поставил? Не знаю. Thank you.
Можно причалить здесь. Сокровища разных миров. А Фарнер бывал в Альфхейме? Я не знаю. Тебе что, не интересно? Мне интересно. Мы идем в это хранилище, чтобы взять что-нибудь полезное для дела, а не чтобы узнать побольше о гноме. Вы уже добрались до склада Фафнера? Давайте начнем. О, совсем ничего. Ладно. Разбойники. Ой, похоже, они успели первыми. Огонь!
Следи за ними! Наверху что-то есть. Пойдем. Отец! Посмотри наверх! Заперто. Ищи другой вход. Ого! Сын. Еще карта. Здесь должно быть что-то ценное.
пробрались внутрь. Надеюсь, не все унесли. Дурацкие горшки и драугры. Никаких сокровищ и точильного камня. Не радуйся прежде времени, сын. Тогда не будет разочарований. Тебя застали врасплох. Просто не ожидал. Именно.
ничего, кроме отравы и дурацкая статуя птицы. Здесь много того, что пригодится в дороге. А это главное, сын. Хотя многие сундуки уже пустые. Видать, разбойники побывают. Не унесли бы точильный камень. Хорошее предчувствие. Тут мы найдем точильный камень. Я уже говорил, не радуйся прежде времени, сын. Да помню, я помню. Но у меня предчувствие. При
предчувствие обмануло. Я был готов. Вижу. То есть радоваться прежде времени нельзя. Надо готовиться к атаке, да? Это надо уметь. Всегда ожидать худшего. Не надеяться на хорошее. И всегда быть готовым к атаке. Главное не перепутать. Ha!
Отец, берегись! Это я!
Уже можно идти. Yeah.
Я тебя!
Готовься! Отец, берегись! Берегись, отец!